расслабиться, и дальше, и этим выяснить. То есть развитие устраивает. А температура нагрева воды. Летишь просто с ним даже бесчувственно. Видишь, уже в эмульсию сбивается. Вот. Становится вода мутной. Правильно, получается. Да нет, можно сполыть, она сейчас под волновод залезет сама. Подключи ее. Такое. Брызги не горят. Мужики, у меня там цены есть. Не быстрее будет. Потом показывай конек. 2 киловатта. Все дела. Во-во-во. Да, термометр ставь, да? Ну, взбивает она хорошо, да. Ерунда. Вот, 62,3 нормально. Взрослая вода. Взрослая вода здесь нет? Вырубаем. Давай. Оп. Оп. Елки-моталки, аж в ушах звенит. Ну блин, кто не закрывал уши? Кто виноват? Давай сейчас достанем растворчик. Там же тоже. А че он мигает? «70? Нормально. Не особо сильно. Че, вынимаем? Подожди. Ужас какой-то.